Сынок, как это называется? Брн-брн. Да это нам так нравится, да, машинка стиральная? Ну? Как весело сын проводит с папой время, да? Играемся со стиральной машиной, от нее не отходим. Сынок, ну расскажи нам что-нибудь. Да, да, да. О, нравится как, да? Даже игрушки не интересуют. Яш, расскажи нам что-нибудь. Завораживающе. Да, сыночек? Да? Сынок, давай будем показывать наконец-то себя телезрителям, подписчикам. Свою жизнь, когда папа в няньках. Да? Тебе нравится, когда папа нянька твоя? Папа чаще всего няней у нас. Так уж сложилось. Говорят, это сейчас модно. Да? Яш. Ну все, у нас машинка и все. Это можно так и час просидеть.